Такої вистави, як «Магічна куля», ви не бачили раніше і навряд чи побачите де інде. Казку написав молодий режисер театру Андрій Васіх, Він же став її режисером-постановником. Це вистава новаторство для нашого міста, вистава експеримент. У ній прослідковується відмова від театральних законів, натомість у дії та події на сцені вибудовуються так званими кіношними прийомами. Доповненням до магічності та чарівності казки є використання різноманітних спецефектів: димогенераторів, освітлення, звукового супроводу та світлодіодної сітки такого синтезу з Засобив у выстави до этого часа в нашем месте никто не рубил. Все-таки сказка ⁇ это волшебство. И как бы при нынешней, сегодняшней жизни, которая нас окружает, хочется все-таки, чтобы было больше чудес, больше волшебства. Вот, поэтому как бы и желание э, сказки именно вот от этого возникает. И, там написать ее или поставить. Вот. Что касается конкретной тематике сказки тоже хочется и детям, и прежде всего взрослым донести то, что как бы дети это самое святое для нас в жизни, вот, и их нужно поддерживать абсолютно в разных ситуациях, и в сказках тоже это все показывается. Наши маленькие зрители очень требовательны, поэтому перед режиссерской и постановочной группой ставились такие задачи, чтобы дети, которые пришли к нам на сказку, действительно провели это время в какой-то сказочной обстановке волнительный для меня, потому что мы неоднократно говорили уже о том, что благодаря тем ремонтным работам, которые у нас провелись, было приобретено новое световое оборудование, новая светодиодная сетка, работает поворотный механизм сцены, работает вся штанкетная система. Мы это все использовали, но использовали по отдельности. В этой работе мы сделали такой синтез, то есть все наши технические возможности, которые есть, зритель сегодня увидит. Казка Магічна куля доволі сучасна та цілковито новорічна. В ній розповідається про двох братів доброго Сантіуса та злого Гадіуса. Останній викрадає у Санти магічну кулю, без якої не можна творити дива. Повернути кулю законному власнику покликаний добрий хлопчик-сирота з притулку Тім. Він долає довгий та небезпечний шлях і, зрештою, добро перемагає зло. Идея самой сказки в ней э, главная тема, она же основная, то есть, если ты будешь э, творить зло, то зло, само собой, тебе будет отвечать зло, злом. А если ты будешь творить добро, тогда добро э, будет отвечать тебе добром. То есть как бы, это основная мысль, основная идея этой сказки, чтобы мы э, были все на порядок выше, чтобы мы у нас в голове были только светлые, теплые, добрые мысли, чтобы мы относились друг к другу э, с уважением тоже с добротой, с какими-то там помочь, поддержать. Вот ни в коем случае не говорить там в адрес своего оппонента какие-то, будем так говорить, негативные вещи. Если в голове человека есть мысль навредить, уничтожить или разрушить, зло отвечает ему тем же. Но если твое сердце наполнено любовью, справедливостью, Добро ответим тебе. Добро. Ну хорошо, я попробую. Отлично, малыш, я верил в тебя. Внимание всем. Торжественное собрание. Виставі задіяні близько 30 акторів. У творчому тандемі над магічною кулею також працювали художник-постановник Ксенія Васінкова, художник по костюмам Олена Чобану, та вперше у цій виставі дебютувала як хореограф-постановник, молода артистка балету Юлія Талешева. Яскраві костюми, запальні танці та виконавська майстерність акторів створили справді фантастичну казку, однаково цікаву як для дітей, так і для дорослих. Я считаю, что в сказках актеру играть сложнее, но интереснее. Потому что, когда ты работаешь для детей, у тебя появляется какое-то сказочное ощущение, ну, невероятное просто. И я думаю, это ощущает и актер, и ребенок, сидящий в зале. Очень интересно играть в сказках, поскольку мы находим какие-то яркие образы, которые на... Нам допомагають відкриватися зовсім з іншої сторони. Побачити фантастичні пригоди героїв магічної кулі маленькі криворіжці зможуть фактично щодня протягом зимових канікул. Чергова прем'єра казки відбудеться вже цієї суботи, 28 грудня об 11 годині.